Доброго времени суток, друзья! Вы на канале Hardreset Info, перед нами Poco X4 Pro, и в этом видеоролике мы вам покажем, как на данном устройстве поменять мелодию будильника. Для этого заходим в приложение «Часы», в него можно войти, свайпнув по правой стороне от камеры вниз и нажав на время. Здесь выбираем нужный нам будильник и нажимаем на него или нажимаем на плюсик, чтобы создать новый будильник. Дальше нажимаем «Мелодия». Здесь видим мелодии, к примеру, построенные под погоду, то бишь в зависимости от погоды у вас будет мелодия меняться. Можем выбрать все мелодии и увидеть здесь разное большое количество мелодий. Почему-то, когда я нажимаю «Все мелодии», здесь у меня включается вот такое вот меню, то есть магазин Mi, а можем выбрать выбор мелодии на устройство и загрузить какую-то свою песню с телефона. Или можем просмотреть предустановленные мелодии, которые уже скачаны на этот телефон, их тоже довольно-таки много. Вот и все. Больше видео о данном девайсе ищите у нас на канале. Подписывайтесь, ставьте лайки и всего хорошего. До свидания.